ревматоидный полиартрит, лишний вес, хроническая усталость. Делюсь сегодня с вами историей по исцелению людей, которые получили шикарные результаты благодаря продуктам клеточного питания, совершенно новым технологиям. Друзья, всем привет! Хочу вас представить человечка, у которого супер результаты по клеточному питанию. Расскажите, пожалуйста. Добрый день, друзья! Я Магия Рамазанова, 55 лет, город Семигорска. Благодаря клеточному питанию я выздоровела от ревматоидного полиартрита, которым страдала 25 лет. У меня правая рука, вот анкилоз, она не разгибается. И сейчас могу достать до головы. И лучше запястные, вот здесь у меня суженная была, вот теперь шевелиться начала. Постройнела на 18 килограмм, ушла хроническая усталость, хромота, энергия появилась.